Друзья, скоро Новый год, и время подводить итоги, ставить новые цели и, конечно же, выполнять их. Человек никогда не стоит на месте, и его уровень укосительно падает, если он не сталкивается с какими-то трудностями. Поэтому в Новом году я вам желаю легких препятствий, ну и, конечно же, побед над самим собой. Я хочу, чтобы вы гордились собой. Это не обязательно бить какие-то рекорды. Главное, чтобы вы были чуточку лучше, чем были вчера. А то, что в прошлом году приносило неприятности, закройте на них глаза и забудьте. Я вам желаю в новом году открывать как свои новые звания, так и в команде. Желаю, чтобы Новый год наполнен яркими событиями, путешествиями, романтичный, эмоциональный, искристый. И, конечно же, желаю новых побед и новых достижений. Любви, счастья, здоровья вам и вашим близким. С Новым годом!